Сегодня 7 марта. Ветер дует, кошмар просто. Прямо караул какой-то. Ребята пришли, с утра вот работают. Вот задний скат уже закрытый. Вот, сейчас коньки, получается, ставят. Вот как они там лазят, я вообще не понимаю. Вот тащит очередной. Вот так. А двое других, получается, просто висят вообще. Темно. Вот так вот они устанавливают их. Вообще ни за что не держится. Абсолютно ни за что. Вот по идее можно было вчера работать, но что-то они вчера вообще не пришли. Куда-то там по своим делам ездили. Вчера ветра такого не было и как бы без проблем работать. Нет. По фасаду еще ничего не делали. Вот на эту, на правую сторону должны сегодня уже перейти. Ну не знаю, фасад, наверное, завтра будут заканчивать. Ох и ветрище сегодня. Ну по прогнозу там что-то 16 метров в секунду. Вот. Но с фасадом ничего не изменилось. Но я за вчерашний день что делал? Блоки опять складывал, опять перемычки, перегородки делал. Так что вот, у меня работа-то не останавливается. Вот. Но я ребятам помогаю, конечно, чтобы все это дело побыстрее шло. Ну что, на этом все так и завершилось. Ветер не стихает, мы подождали. Не стих. Ну и все. Ребята уехали. Работать не получается. Вот время 2 часа дня. И все. Так. Что, будем дальше тогда складывать перегородки на ванной комнате. О, что у меня тут? О! Что-то вырисовывается, что-то делается. Так что все, продолжаем дальше.